Ну, подготовить, мне кажется, очень просто. Ну, начну с того, что у чужих, где-то в чужой, на чужой пасеке там у кого-то взять яйца. Практикуются, кстати, брикетами даже режут яйца и по почте отсылают по всему земному шару. Вот это племенной материал в виде со, вырезанного сота, ну, какие там условия, понятно, соответственные. А насчет подготовки семьи, ну это очень просто. В течение дня, вот вы допустим, в обед убрали матку, стряхнули всю молодую пчелу, оставили печатный расплод и все, через пару часов три уже будет ощущаться сиротство. Можете давать туда эту прививочную, ну то есть рамку с яйцами на отстраивание вам свещевых маточников. Я тут стандартный подход по по формированию. У вас будет и стартер, и финишор в одном лице без в полностью сиротство, и там прием будет на маточнике максимальный.